Громадська організація Філософія серця разом з партнерами розпочала практичну реалізацію соціального проєкту університет третього віку вікно у світ. На першому етапі перед створенням факультетів інформаційно-комунікативної компетенції у кількох територіальних центрах соціальної допомоги у Вінниці прийдуть підготовку фахівці, які в подальшому навчатимуть підопічних терцентрів комп'ютерної грамотності. Одним із учасників проєкту Філософія серця запросила Вінницький міський територіальний центр соціальної допомоги. территориальный центр социального обслуживания и предоставления социальных послуг города Винницы работает с 3 января 2012 года путем Путем оптимизации, дело в том, что до этого времени у нас существовало 4 территориальных центра, которые находились территориально. Вишенка, центр, Замости, Старый город. Нами охвачено полторы тысячи людей пенсионного возраста, которые практически не выходят из дома и получают социальные услуги на дому. Нами охвачено 5000 людей, которые получили натуральную помощь за 2012 год. В структуру территориального центра у нас входит два отделения социальной помощи на дому и два отделения организации натуральной помощи. У нас пенсия для многих, особенно сейчас, это приговор. И для того, чтобы для людей не было приговором, для того, чтобы они знали, что они являются точно такими же полноценными жителями э, нашего общества, был создан, было создано у нас отделение социально-побутовой адаптации, где человек может прийти со слезами, с радостями, поделиться, его поймут, поддержат. Противники отделения социально-побутовой адаптации и будут безпосредственно выполнять этот проект в Виннице. Наше отделение создано створено... Зовсім нещодавно, з 15 січня 2013 року, воно надає допомогу людям похилого віку, інвалідам, які досягли 18 років. Воно працює на безкоштовній основі і допомагає людям, яким потребують емоційної підтримки, психологічної, фізичної розвантаження і навантаження. Також обов'язково в нас працюють уже гуртки. В які ми можемо запрошувати всіх бажаючих, Ми хочемо розвиватися, ми хочемо закріплятися, ми хочемо відкривати на базі свого відділення університет третього віку. І така нагода. про співпрацю с громадскую организацию философия сердца мы очень задоволені в тому, что мы попали в ихний такий проект. Проект этот называется университет третьего поколения окно в мир. А наши подопечные с удовольствием откликнулись, они с удовольствием будут принимать участие в этом проекте. У нас есть 10 человек, це список наших подопечных. Это люди уже пенсионного возраста и у которых по каким-то причинам, а я думаю по причинам тем, что раньше мы в школах не изучали компьютерную э, грамотность. Факультет э, этот компьютерной грамотности открывается у нас 17 июня на базе территориального центра. Открытие факультета информационно-коммуникативной компетенции – это початок начало до довготривалой работы. Мы уверены, что наше сотрудничество с общественной организацией философии сердца» будет длительной. Э, также мы думаем, что она будет системной. Почему? Потому что мы видим э, также перспективу в том, что откроются факультеты финансовой грамотности, которая тоже необходима нашим подопечным, а также правовой грамотности, грамотности и юридической поддержки. Хочу поблагодарить организацию «Философии сердца» и ее партнеров за своевременную поддержку нашего территориального центра. Мы в свою очередь будем готовы реализовывать данный проект с большим удовольствием, с энтузиазмом. Поверьте, это будет, и мы очень рады, что мы с вами сотрудничаем. Информационным партнером проєкту є наша громадська студія Анатолій Тубілко, громадська студія Вінничина.